Всем привет, с вами снова я, Аюна Лови Геймс, и мы продолжаем читать «Мой лучший друг в захлебе». Так, ты вообще о чем? Надо разбить стекло. Чем? Я об этом и спрашиваю, Люси. У тебя там есть что-нибудь, чем можно разбить стекло? Не думаю. У меня с собой только сотовый. Я уже вскочила дома в пижаме. У меня даже обуви нет. Блин. Ладно. Я еще подумаю. Спасибо. Блин, так страшно. Если я сегодня умру, знай, что я люблю тебя. Люси, замолчи. Я тоже тебя люблю, но замолчи. Ты выберешься из всего этого живой и вернешься ко мне. Я найду тебя здесь, учителя рисования. Будем жить вместе. Я люблю тебя, Брэндон. И я сейчас плачу. Я хочу домой к тебе. Так и будет, у меня есть идея. Не очень хорошая, но хоть что-то. Что если к тебе попробовать высадить стекло локтем? Локтем? Брэндон, нужен мне вены перережет. Я истеку кровью и умру. Но малыш, оставайся в машине с этим полицейским. Тоже опасно. Подозрительно, что он так быстро куда-то уезжает. И не говорит тебе. Копы так себя не ведут. Ты должна попытаться любым способом вырваться из машины. Окей. Подожди, я попытаюсь разбить окно телефоном. Связь с тобой пропадет, но это безопаснее, чем локтем. Ну, не знаю, мне нравится идея остаться без связи с тобой. Я тогда не буду знать, где ты, как тебе помочь. Блин, да так будет безопаснее. Погоди-ка. Коп говорит с кем-то по телефону. Сказал так хорошо, шефился. Что бы это значило? 6 минут спустя. Брэндон? О, Господи, Брэндон, где ты? Извини, отходил в туалет. Он сказал, хорошо, шеф? Ага. Что за хрень? Мы свернули на парковку перед каким-то заброшенным
рядом. Люси, что происходит? 3 минуты спустя. Люси, пожалуйста, ответь. Или сбрось координаты. 10 минут спустя. Брэндон, прости. Я жива. Она затащила меня в какую-то коморку типа тюремной камеры. Мне пришлось спрятать телефон в лифчик, чтобы они его не увидели. Никогда не думал, что скажу это, но слава богу, что на тебе лифчик. Ха-ха, нашел время. Как ты вообще можешь думать об этом сейчас? Но ты же улыбалась, правда? Да. Ну вот, значит, я тебя поддержала. И я хороший Брэндон. Давай потом это обсудим. Ладно, давай вытаскивать тебя оттуда. Опиши помещение. Хорошо, Джеймс Бонд. Люси? Привет, Люси. Макмиллан, это твой сосед по квартире, Кристофер Адам Слоут. Для своих просто Крис. Что? Последние 5 месяцев мы вместе живем в Детройте, штат Майами. И изучим изобразительное искусство в художественном сообществе Крисседж. Я не знаю, где я сейчас нахожусь, и это не мой телефон. Но мне нужна твоя помощь. Пожалуйста, не пиши больше никому. Сначала выслушай меня. Итак, давайте еще прочитаем. О, Господи, Крис, я же видела, как твое тело выносили из квартиры. Там было настоящее место преступления со всеми делами полицейских над мешком до трупа. Я жив. Мешок для трупа меня точно не выполнили. Поверить не могу. Не можешь или не веришь? Спроси меня о чем-нибудь. Что я ела сегодня на ужин? Да не бросил один нормальный человек ее запомнит. Не запомнит такое. Если ты и правда мой сосед, ты должен был запомнить. Мы уже вместе ужинали. Да и перестроили друзей. Твою любимую серию, где все узнают.
Так, может, и правда, Крис. Но я все-таки хочу, чтобы ты сказал, что я ела на ужин. Тогда я тебе поверю. Люся, не хочу показаться грубым, но это полная херня. Меня сегодня похитили из квартиры. Я сейчас на каком-то старом складе. О, Господи, я тоже на складе. Вот видишь, у нас нет времени на всякую ерунду. Поверь, это я. Я живой. Крис, ужин. Хотя бы попробуй вспомнить. Ты мне сказал, чтобы я никому не писала. Но если ты не скажешь, что я ела сегодня, мне придется написать Брэндону, что ты жив. Он мне прямо сейчас пишет, но хочу заставлять его ждать. О боже, только не Брэндону. Погоди, я попытаюсь вспомнить. Макароны с брокколи. Я помню, что чесноком пахло. А когда ты их доела, ты сделала то же, что и всегда. Слопала полную ложку сметаны. Крис, это ты жив? Ну, наконец-то. Слава Богу, поверила. Прости. Что в порядке, Люси? Говоришь, Брэндон писал тебе, пока мы разговаривали? Да, а что? Напиши ему что-нибудь, чтобы он ничего не заподозрил. Да, ты прав. Он же, наверное, волнуется. Люси, куда ты пропала? Извините. Что за фигня, Люси? Прости, мне не стоило выходить из себя. Я просто очень волнуюсь. Пожалуйста, скажи, что с тобой все в порядке. Брэндон, извини. Мне показалось, что кто-то идет, и я спрятала телефон. На 20 минут? Слушай, Брэндон, я боюсь. Сегодня столько всего произошло. Я боюсь хуже еще впереди. Мне надо быть очень осторожной. Люси, я знаю тебя. Тебе помочь хочу. Извини. Итак, продолжаем читать. Ты придешь ко мне и будешь ждать меня. Чего ты так на этом зациклился, чтобы к тебе приехала? Ладно, приехали. Хорошо. Я просто хочу тебя поддержать. Это хорошо. Но поддержка означает и то, что ты дальше мне доверять позволит мне самой решить проблему.
Что в этом-то и дело. Мы должны быть командой. Что? Я неправильно выразился? Я хочу, чтобы мы были командой. Я хочу помочь тебе. Мы не должны были разлучаться. Брендон, мне надо перестать писать, осмотреться. Это для моей же безопасности. Люси, стой. Я ответила Брэндону. Он как-то немного странно со мной разговаривал, как будто хотел покомандовать. А я тебе говорил, он деспот. Крыса, я не хочу сейчас это обсуждать. Ты вечно пытаешься нассорить меня против него. Я знаю, что вы не очень-то ладите. Он меня просто бесит. Боится, то есть. Без комментариев. Я его пока успокоила. Давай думать, как быть дальше. Хорошо. Но сам Брэндон опасен. Я знаю, что тебе кажется, что ты его любишь. Что? Чего? Мне кажется, что я его люблю. Знаешь что, Крис? Я с ним встречаюсь уже 3 года. Я знаю, что люблю его. Ладно. Ты знаешь, что любишь человека, которым он тебе кажется. Потому что на самом деле он совсем другой. Что? Что ты хочешь этим сказать? Когда меня связали, я бросили на заднее сиденье какой-то тачки. Я слышал, как шофер сказал по телефону: «Хорошо, мистер Ньюман». Что? Похоже, он разговаривал с Брэндоном. Это чушь. Наверное, это был какой-то другой мистер Миллион. Да брось, Люси. Это не самая распространенная фамилия. Может, это был отец Брэндона? Отец Брэндона давно умер. И ни у него, ни у его отца нет братьев. Вот видишь, это не значит, что Брэндон в чем-то виноват. Не подумай сама. Разве это так уж невозможно? Ладно, ты меня пугаешь. Что мне делать? Брэндон мне пишет. Как мне от него отделаться? Ты уже однажды это сделала, Люси. Сделай это снова. И на этом я закончу читать эту книгу. Продолжим в следующей части. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.